Вот то ли дело спокойный дождичек без ветра. Хотя сегодня тоже сильный был ветер. Дождик нужен. Вот здесь была клубника. 3 рядка. Мужу говорю, удали. Кабачкам будет посвободней проход. И 3 рядочка оставила. Обрезать надо, и пусть усы дает. Клубники там уже нет. Не было. А вот эту плантацию тоже надо уже обрезать. Выдернула сегодня 2 высокие брокколины. Они только на пасынках завязывают, и то маленькие. Зато как хорошо. Нарезала курам. Так дать листьев. Черешки сварила опять же курам. Ну и молоденькие побеги были себе. И надо будет еще ее продирать, которая уже не плодоносит. Ну, оставлю парочку, может быть. И там под брокколи. Сейчас я приближу. Вот. Это я посадила лук прошлогодний на перо. Собирался и собрался. Чё, Чубайс, мочит, да? Иди домой. Ой, мимо опять ее. Бася побежала под баню. Чубайс. Иди, Чубайс, иди. Так. Чубайса загнала. Да он сам побежал. Сейчас унесет, поднимается ветер, сейчас унесет мою дырчатое блюдо мое. Вот так, черт, жалко водичку. Вот как-то подправляет. И она потом течет в бочку. Ну я в такую ливень же не пойду. У меня там он в белой коробочке от молока. Надо проверить, не затекает ли туда вода. Там же у меня случайно выдернутые тюльпаны. Клематис начинает цветать. Где выдрали клубнику, ручейки уже. Кабачкам водички. Она не только не успевает вот в эту трубу, она даже с крыши вон так падает. Но это неплохо. Муж сегодня копал картошку и говорит, хоть земля такая влажненькая, но надо бы еще полива. У меня актинидия морщится. И я думала, она спеет. А я попробовала ее, она
Ну, не спела я еще. Ей воды, видно, не хватало. Вот пусть поливает. Крыжовник начинает спеть. Актинидия за крыжовником. Красная смородина начинает краснеть. Вишню одну, вот эту, что у забора, вчера щипали. Грамм 300, наверное, мы с нее сняли. Она всегда плохо плодоносит. Хотели мы ее вырубить, но говорю, давай еще годок подождем. Но решили еще подождать. Вот и гром. Но ливень, похоже, стихает. Угу. Ну ладно. Что-то радуги нету после дождя. Может, она уже прошла. Вот и закончился дождик. И выглянуло солнышко. Крыша парит, как дым. Это пар. Это черная крыша и солнышко. Всегда так высыхает. Образуется пар. Кот сидит на рулоне. Небо, конечно, еще туманное. Сколько клематис дал бутонов. Там еще расцвел. Этот мотался сюда. Вот этот, я его прищепкой пришпилила, чтобы ходить здесь давал. Ну вот, слава богу, полил дождик. А завтра утром муж парники польет.